Добрый день, дорогие друзья! Сегодня было, к сожалению, сначала сделана работа, а потом по итогам решили все-таки поделиться, снять видео. Почему? Это важно, это актуально. Мы все одна большая семья водномоторников. Я считаю, на воде все братья должны помогать друг другу. Итак, по сути вопроса. Обратился ко мне мой сосед. Надо провести ТО, первое ТО мотору Парсум двухтактный 30 сил. Почему так получилось? И я, и он неоднократно перед этим, у нас были другие моторы, сталкивались с тем, что сервис на уважаемых фирмах продавцов, это в общем-то у многих, не говорю у всех, не буду называть кого, но мы с этим столкнулись. Предпродажная подготовка проводится халатно, ну буквально по этому мотору. Мотор был вытащен из коробки, какой-то проволочкой проверено наличие масла в редукторе, притом уровень, не уровень, оно есть уже хорошо. Плюс завели, заводится, спасибо, до свидания. Мотор обратно в коробку, приятного плавания. При всем при этом, то, что здесь ровно половина того масла, которого должно было быть, этого никто не знает. Хорошо или это плохо? Я думаю, плохо. Если надо сюда заливать 320 мл, они должны быть. Притом нужного, хорошего масла. Была половина. Плюс, не зря, это не декорация, все вот эти вот масленки. Одна, вторая. Ну, это самое маловажное, это стопор подъема Дейвуда. Здесь действительно смазка постольку-поскольку. И две с обратной стороны, это вал, именно на котором сам мотор поднимается кверху. Ладно, это не принципиально, но тяга переключения передач и поворотная ось мотора, я считаю, это принципиально. Сегодняшнее ТО показало, что смазки там не было вообще. Господа хорошие, это что, мы набиваем базу клиентов сразу, продавая сухие моторы? Но это их совесть, так или иначе. Что сегодня было сделано? Само собой, имеется две сливная заливная пробка редуктора. Аккуратно в тару выкручивается, сливается, аккуратно и чисто. Потеков масла, прошу заметить, нету, просто человеческая аккуратность. Потом, как заливать масло? Куча видео, но еще раз расскажу. У меня большой шприц для гидравлики, к нему подсоединен шланг диаметром 10 мм, он как раз хорошо попадает в заливное отверстие, плотно, даже без переходной резинки, плотно вставляется и спокойно заливается, пока из верхнего отверстия не покажется наше масло. Показалось, закрутили нижнюю, закрутили верхнюю. Теперь по поводу чем и как крутить. Оптимально, идеально в каждом наборе, плюс-минус достойном инструментов, есть насадки. Почему не отверткой? Здесь болты все из нержавеющей стали, плюс очень нежный слабенький шлиц. Дабы его не изуродовать, лучше пользоваться насадкой под трещотку. Но это мое личное мнение, пока ничего не испортил, все работает. Плюс все спрашивают, надо ли менять прокладки на пробки. Из своего опыта поделюсь. 10-12 замен масла, эта прокладка выдерживает, паранитовая, нормально работает. То есть сразу из зипа брать новые, но нету смысла. Если она раздавилась, поломалась, упала в песок, просто поломали, тогда поменяли. Так нету, нормально, спокойно зажав, без надрыва, будет держать, не течет. Помимо обслуживания редуктора и масленок, еще один важный нюанс проведения ТО — это проконтролировать состояние свечей. Дело в том, что вы первые 10 часов ходите на обкаточной смеси, и даже хорошие масла все равно при избытке масла в рабочей смеси бензин-масло у вас остается нагар на свечах. Элемент ТО, свечи просто выкрутить, проверить. Если они без нагара, если изолятор рыжий, трогать ее не надо. Если есть нагар, то есть, сразу по свечке видно, что на ней пушистый нагар.
аккуратно, щеткой металлической счистили, прополоснули в чистом бензине, высушили, закрутили. Заодно проверив зазор. Зазор 0,8-0,9 мм. Ну, в общем-то, все. Теперь обязательно для смазывания работы с масленками нужна вот такая вот приспособа. Чем она хороша? Ну, в общем, хороша она или нет, без нее нормально сприцеваться вы не сможете. Стоит она недорого, ну, это бралась меньше 10 долларов стоила. Если учесть, что ТО стоит вдвое-втрое дороже, один раз купить и пользоваться, я думаю, лучше купить и не зависеть ни от кого. Какая смазка используется? Мне по случаю удалось купить смазку Polytec, производитель Philips 66. Это американская смазка, универсальная. Чем она хороша? Ну, во-первых, уважаемый производитель, просто уже бренд, уже приятно. Во-вторых, она универсальна, то есть и трущиеся, для всех трущихся нагруженных пар она годится. И еще немаловажный нюанс, она водостойка. Еще раз напомню, Polytec, производитель Philips 66, США. Вот. Теперь к этой приспособе. Здесь накручивающийся штуцерок одевается на масленку. Вот я сейчас покажу. Давайте. Накрутили. Зажали, чтобы он ухватился. И качаем. Сейчас. Так. Не в ту сторону. Ну, уже прокачанный. Ты Ну, я покажу. И на всякий случай покажу, где оно должно выйти. Почему? Качаем, не показывается. Где-то с 25-го качка смазка появилась сверху. Когда она появилась сверху, мы с вами четко знаем. Видишь, уже заполнено. Четко знаем, что смазан весь узел. И убедились, что узел был полностью сухой. То есть, понятия предпродажной подготовки не существует. Мало того, ну, здесь хорошо. Проверить холостые обороты, выставить холостые обороты. Это же все-таки элемент предпродажной подготовки. Холостые обороты выставляли сами. Мне не нравятся холостые обороты этого двигателя. Это после первого выхода на воду. Значит, когда я ставлю ручку в нейтральное положение, на моторе выключается передача вот этим тросом. А вот этим тросом газ ставится в нейтральное положение. Вот сейчас газ в нейтральном положении. Вот в этом моторе я ничего не трогал. То есть снял капот и, значит, начал рассматривать, как работает система. Этот мотор прошел предпродажную подготовку. При мне его завели там в бочке в сервисе. Что-то там постоял человек с отверткой рядом с этим мотором и сказал, что все в порядке. Проверили в ноге масло, что можно теперь ехать. А теперь, значит, смотрите, я вам покажу, что значит после сервиса все в порядке. Вот это вот ручка газом. То есть вот мы даем полный газ. Вот сейчас вот так вот она работает. То есть трос потянул, вот это полный газ. А вот это газ сброшен. Вот сейчас должны быть холостые обороты. Полный газ, холостые обороты. Вот. Вот здесь вот нарисована стрелочка. Вот если присмотреться, вот эта стрелочка. Стрелочка должна указывать вот сюда, а она не указывает. И здесь у нас вот наши холостые обороты. Вот эта вот штучка, вот видите, одну отверткой покажу. Вот эта вот штучка, она далеко-далеко еще ей до упора. Вот это винт регулировки, извиняюсь за качество камеры. Вот этот винт, это винт регулировки холостых оборотов. Видите, он даже еще, вот этот вот собачка, вот эта, даже близко к нему не подошла. То есть заслонка у меня осталась открытой.
процентов на 20 как минимум. Вот. Вот смотрите. Сейчас я буду вот здесь добавлять газу. Вот я добавляю. И посмотрим, как оно работает вот в этой части. Вот полный газ. Закрывается и должна раз и упасть на вот тот винтик регулировки холостого хода. Вот сюда. Но она даже близко к нему не подходит. Вот. Нет, скажи, что мы прокачали же. Да, нет, так было вот всё- тот был сухой. Скажи, Нет, что полностью все эти масленки были сухие. То есть с завода производитель, дабы не пачкать упаковку, дабы не портить внешний вид, все равно где-то смазка-то вылезет. Они, и я их понимаю, этого не делают. О, прет. Вот. Но продавец, который вам продает мотор, гарантирует сервис. Он обязан это сделать, но он этого не делает. Поэтому я не вижу смысла платить деньги за плохо сделанную работу, я лучше сделаю ее сам. При том, что из всех приспособ два шприца, да, этот подороже. Второй, ну, мы его уже отнесли, просто для закачки любых трансмиссионных жидкостей, такой же по объему шприц. Наливаю половину, я четко знаю, что 320 грамм, 320 миллилитров я сюда залью. Я знаю, что я залил, я знаю, как это я сделал. И я уверен в том, что этот мотор будет служить долго и приносить радость своему хозяину. Не платите дурные деньги. Пробуйте работать руками. Всем удачи. До новых встреч.